богадельня. Вот тебе богадельня Тарянников. Осы тут живут. Вот они, гады. Поулетали. Я тут спал. О, хрюк. Так, идем дальше. Политая клубника. Политая клубничка. Так, тут поливается лук. О. Этот не полит. Идем дальше. Политые помидоры. О. Картошечка поливается. Первое что. Вредитель местный. Перчик дохлый. На один урожай. Поливка лука. Заливка лука. Заливка лука.